Я снял? Да. Я орешек дала. Да тихо, не кричи, Тихо, не не кричи. кричи, а ну приближай, снимай ее. А ну не приближай. Смотри, она прячет его. Сейчас запрячет. Ах, И за новым прибежит. умничка. А можно и мама даст. Настя. Смотри, смотри. Иди, Да, иди Настюш, сюда. да. По одному давай. Подожди. По одному Папа, давай. снимай маму. Иди сюда. Иди, иди. Слушай, слушай, такая красиво, такая потешно. А у нее сиськи насмоктанные, видишь? А, может у нее птица? детеныши? Детеныши. Левая птица у нее насмоктанная. Не шевелись, Настя, она боится. Раскрой ручку. Детеныши у нее есть. И то она такая голодная и подходит. Давай, давай, Где-то Настюш. корми. Ах ты красотка. Ай ты какая. Не шевелись, Настя. Не может разгрызть. Да, они же разгрызают специально. Видишь, грецкий спряталась хитрюга. На зиму себе. Знает, что зимой кушать захочет. А еще и малышоночков кормить. Такой хвост прикольный. Повернись чуть, Настюха, до папы лицом, бочком, чтобы папа тебя снимал. Хочешь сядь тут сюда на лавочку и орешек? Тебе неплохо, зайка? Нет? Да. Ну смотри, как она кушает. Папа, и Настя снимай. И белочку не забудь. У тебя там еще есть орешек, Настя? Ну сейчас она это дает. А что-то ей не понравился или что? Машина чешут. Может он пустой? Не знаю. А, она его съела уже. А может он пустой был? А, да, она выгрызла. Смотри, они как грызут, видишь? Снимай, ну белочку лучше, папа. А, еще дашь ей. Настюш, ты дашь? Настя хай дает. А арахис она не захотела? Не захотела. А ну, отдать ей еще арахис. Да не, она не захотела ей. Лен, не надо. Думаешь? Не надо? Она не хочет арахис. Сейчас еще подойдет. Лена, отойди чуть-чуть. Что белочка повыкидывала нам только... Огрызки, да. Как и шкурки.